незабудки, земляничка у меня цветет. Очень много землянички. Это специально у меня не кошенная полянка. Землянички. Их полно, полно. Они зацветают. А еще у меня много ландышей. Но это надо в сад идти. А я сейчас в магазин. Сирень цветет там у меня. Начинают зацветать кукусички. Елочка позеленела. Птички летают весело. Всем привет. Я в магазин, потом вам ландыши покажу, приду. Это надо идти в сад. Да пока земляничкой наслаждайтесь. Какие незабудки. Их просто тысячи. Там у меня на поляне. Все в незабудках. Потому что я не выкашиваю, не срезаю. То есть срезаю наоборот всякие там лопухи и еще какую-то фигню. А красоту оставляю. Очень потихоньку тружусь. Чуть-чуть выковырила всякую дрянь. А это вот, если косить, это ж с ума сойти. И зачем? Такая красота божья. Скоро будем жрать ягодки. А вишенки уже сформировались. Всем пока. Это бабушкины лютики, как в детстве.